Любовь — вращающая сила на планете. И стоит ли менять в себе такую силу сиюминутной слабостью души на ту измену, что в тебе жила, все искажая, направляя ложно? Живи, любя. Любовь исправит все, ибо любовь долготерпима, с великим даром очищать сердца, питает души силой обновленной для новых ритмов, слаженных с той сутью, с дальнейшим пунктом продолжать любить. Любовь под знаком верности хранится в ларце из сотен тысяч дорогих огранок звездных с запасами волшебного искусства нас влюблять.